Здравствуйте, мои дорогие! Я вас приветствую на своем канале. Меня зовут Ольга. И я очень рада, что вы зашли на канал. Я очень рада, что вы со мной. Благодарю вас за вашу поддержку, за лайки, за комментарии, за донаты. Я вас очень благодарю. Спасибо большое. Это очень важно на самом деле для продвижения канала. И давайте сегодня посмотрим, о чем стучит ваше сердечко. Да? Какая-то вот тема мне пришла такая сегодня. О чем стучит ваше сердечко, которое вы иногда не бережете, иногда вот оно, высохло у вас, просохло. О чем стучит ваше сердечко? Какие эмоции? Воспоминания прошлого. Давайте посмотрим, какая вы сегодня. Какая вы сегодня, мальчики. Это тоже для вас возможно. Сердечко есть у всех, у мальчиков, у девочек. У некоторых мальчиков оно еще более чувствительное, чем у девочек. Какой вы сегодня? Какая вы сегодня? Ой, ну, прям красота, да и только. Мне прям нравится уже. Так, кладу близко. Давайте будем рассказывать. Ну, вот тут у вас, как бы, может быть, возможно, был девичник. Возможно, у кого-то из друзей, из родственников был день рождения, юбилей, ну, не знаю, свадьба, что-то такое, вот какой-то праздник был недавно. Ну, и вы чувствительная такая. Вы тот человек, который внутренне, эмоционально, прям мягкий такой, чувствованный, прочувствуете вы и отвернулись от какого-то мужчины. Мужчина, стабильный мужчина, такой огненный мужчина, успешный. Чего-то вы от него отвернулись. Давайте посмотрим на этого мужчину. Что-то тут отзеркаливание какое-то мужчины. Что-то как-то прям, знаете, мужчина-то стабильный. Чего вы от него отвернулись? Хотя с любовью. Ага. Угу. С любовью. Мужчина-то к вам с любовью. Мужчина-то тут думает при свечах. Очень сильно думает. Ушел в себя. В любви, через любовь кто-то ушел в себя. Через любовь. Так, ладно. Хорошо. Уже лучше. Кто еще вы здесь? Тут прямо так. Кто здесь вы еще? Сильный человек. Сильный человек. Человек весь в работе, в обучении. Закрылся. От всего закрылся. Тут прям от всех плохих энергий закрыты. Интуиция прям на пределе. Закрыты и внутри себя ищете какие-то ответы на вопросы. Потому что невозможно найти ответы. А знаете почему? Ну, здесь у вас состояние измененного такого отношения к жизни. Отношение к жизни поменялось в корне, дорогие мои. Но сила-то здесь с вами присутствует в любом случае. В любом случае вы сейчас, возможно, усмиряете какие-то свои внутренние печали. Что-то такое, знаете, из вас выпирает. Возможно, какие-то теневые стороны, через которые вы начинаете
начинаете входить в партнерство, возможно, по тройке пентаклей. Возможно, да, вы здесь вот сидите по ночам, что-то пишете, может быть, письма своему маленькому ребенку, я имею в виду не ребенку своему, а своему, вот своему, поняли вы, да, как я уже вам до этого в раскладах говорила, в каждом из нас живет наш маленький, наш ребенок, наше второе я, наше я, вернее, изначальное, первое, на которое мы не обращаем внимания, которое мы периодически игнорируем. А оно хочет, потому что это мы и есть, понимаете, просто это наш маленький, наш ребенок, это изначальное наше я, на которое почему-то мы все забили. И забили изначально. Так вот, проявление вашего осознания того, что что-то не так в вашей жизни. И, понимаете, изнанка пошла наружу, вы внутри себя, у вас внутриличностный конфликт, вы, соответственно, закрываетесь от социума. Закрываетесь от социума для того, чтобы не видеть правды. Потому что на правду вы хотите смотреть не хотите, потому что, видимо, правда настолько жестока, что вы не хотите на нее смотреть. Давайте посмотрим. Так, вот, видите, тут прям две перевернулись. Отшельник и защита. Ну что, дорогие мои, да, вы уходите вот в какое-то ваше внутреннее отшельничество, я бы так сказала. Отрешились вы от мира. Отрешились от мира, но на вас стоит защита. Такое ощущение, как будто бы незримо что-то внутреннее присутствует в вас. Вы, возможно, это чувствуете на подсознательном уровне, но не, знаете, но не принимаете, потому что состояние сейчас у вас, ну, скажем так, достаточно напряженное. Одиночество, тоска и непринятие внешнего мира. Так, еще что здесь у нас? Ну, дорогие мои, вот как вот защита выпала, а это ожидание надежды и удачи. Потому что где-то паскудно, видимо, вы чувствуете, что на вас какая-то есть защита. То есть, смотрите, где-то там в глубине души вы понимаете, что где-то вот ваша мужественность некая пройти весь путь, да, для нее нужны определенные силы. Так вот эти определенные силы вам даны. Да, и как будто бы, дорогие мои, о чем стучит ваше сердечко? А стучит оно о том, что борются за вас белое и черное, именно за вашу душу. А как вы понимаете, все-таки мы же ведь не одни в этом мире живем. Высшие силы над нами живут. То есть, как высшие силы над нами. И здесь они вас оберегают. Но опять же, некая раздвоенность у вас есть, некий выбор. Некий выбор у вас присутствует. Вот эта развилка, которую показали выше Таро, это и есть, да, то, что у вас есть выбор между чем-то личным, общественным, ну, между двумя какими-то ролями, между, возможно, в отношениях. В отношениях, возможно, есть какой-то выбор. Когда нет понимания, ты уходишь или же терпишь. Понимаю я, о чем стучит ваше сердечко. Хорошо. Так. Теперь, если вы узнали себя, у меня свечка погасла почему-то. Давайте посмотрим, о чем же стучит ваше сердечко, о чем же оно стучит. Так, мне это не нравится, если честно.
Давайте мы сейчас найдем новую энергию, новый огонь. Да? И сделаем, дорогие мои, вот такую манипуляцию проведем. Вот такую манипуляцию сейчас. Все, извините. Так, я отвлеклась. О чем стучит ваше сердечко? О чем? Какие тут боли, печали? О чем стучит? Борьба какая-то у вас. Борьба. Извечная борьба. Кто прав, кто виноват. Кто хороший, кто плохой. Для чего все это и за что мне это дано, да? Вы сейчас в движении. В неком движении, некий выбор у вас. Вот смотрите, да? Здесь выбор, здесь развилка. Оракул нам показал развилку. И здесь. Здесь то же самое. Есть новые возможности, но вы как будто бы боитесь в эти новые возможности. Видимо, выход из отношений у вас, как сказал Оракул до этого. Видимо, выход из отношений у вас возможен. Или остаться в них, или нет. Голова у вас болит, и вы как будто бы зависимы именно конкретно от этого выбора. И у вас в социуме вроде как и все хорошо. И вроде как и все прекрасно. И вы стабильный человек. Вы стабильная женщина, там, вы стабильный мужчина. Вот здесь вы идете как королева жезлов. Но это постоянная борьба в отношениях, по всей видимости. Или же в этом социуме, в котором вот у вас есть какая-то некая зависимость. Зависимость, знаете, это от системы социальных явлений, от процессов соединения элементов системы и целостным элементом, вот, которого являются люди. Вот вы являетесь целостным элементом определенной системы. И здесь у вас есть стабильность, есть некая стабильность. Возможно, кто-то эгоист в ваших отношениях проиграется так. Возможно, вы эгоистично относитесь к каким-то проявлениям в самом социуме с людьми. Возможно, так. Давайте посмотрим, что нам тут дьявол показывает. Ну, здесь на самом деле некое опять отношение между мужчиной и женщиной, да? И мужчина к этим отношениям был не готов. Он как новичок в этих отношениях. Он как будто бы по дурачку пришел в эти отношения. Ну, как получится, так и получится. Но планов таких на конкретные не было. Здесь просто, понимаете, человек эгоцентричный. Конечно, у него максимальная зрелость ума. Ну вот это вот и перспективный он. Но отношения он всегда держит на расстоянии. Такие мужчины, расскажу вам. Смотрите, такие мужчины относятся к детям. То есть они никак не относятся. Они просто их терпят, приемлют их, терпят их. Ну, периодически как-то участвуют в воспитании детей. Но они воспринимают детей только лишь в том случае, когда ребенок добился больших успехов. Когда он на пути к этим успехам, он его не воспринимает. Ну, живет и живет себе этот ребенок, да, где-то, возможно, поступил в другом городе, ну, хорошо, окей, поступил и поступил, учится и учится. У него нету вот этого восприятия, какой-то, знаете, родственности души, кровинушки, вот как отца. Вот отцовские чувства у него в корне отсутствуют. Видите, он в броне. Он как будто бы защищается от чувств, от любви, да, от детей, от тех же. То есть, если есть дети, ну, хорошо. Ну, выросли дети, разъехались, еще лучше. Только когда, если ребенок
действительно добился каких-то супер успехов, тогда он, возможно, и скажет: да, ты мой сын, или да, ты моя дочь. Здесь он отвернулся от вас. Здесь вы женщина, замечательная женщина, изобильная. Деньги у вас есть, но все на расстоянии. Вы достаточно щедрая, какой-то капитал уже у вас есть, стабильность, творчеством, возможно, вы занимаетесь. Животные, проиграется опять же не у всех. И вы такая вот, знаете, все у вас в порядке и все у вас хорошо. Сады вы держите в порядке ваши на даче, да, ну, на приусадебном участке, да, грядки в чистоте. А мужчина, ну, вот, какой есть. Да, я поняла. Но это некая зависимость у кого-то, если нету, от социума. Именно от социума, от того, что скажет. Еще есть такая вот у меня мысль, возможно, от отца. У вас сценарий развития отца остался. Ну, вот этот вот некий сценарий из детства, понимаете, остался, вот как он воспитывал вас, как он вел себя с мамой вашей, с вами. Вот это у вас в подкорке запечатлелось. Ну что, расскажите нам, о чем стучит ваше сердечко еще? Какие вам действия стоит избегать вообще? Давайте, какие действия вам стоит избегать здесь? Давайте вот так спросим. Как-то решение очень быстро пришло. Решение о завершении отношений. Решение о завершении чего-то, потому что отношения были очень тяжелые, очень непонятные, тягучие какие-то. Вы, знаете, отвернулись. Вы просто ушли. Ушли от этого мужчины, ушли от его обмана, ушли от его некой изворотливости. Ну и, соответственно, вы сами занимались самообманом вот в этих самых отношениях. Вы просто, знаете, в розовых очках ходили, да, и все. И вы старались, видимо, сдерживать в себе все это до определенной поры, до определенного времени, до определенной точки, когда все у вас закипело. И тут хочется сказать, и крышу снесло, и просто, знаете, когда чайник на газе стоит со свистулькой, и когда уже давление вот этого пара настолько велико, что срывает эту свистульку, и он просто вскипает. Вот у меня такое вот сейчас, как будто вы закипели, да, но закипели и остыли к этому человеку. Внутри вас, я хочу сказать, все закипело. Ну, давайте посмотрим на оракуле. Что же тут внутри вас, какие действия стоит вам избегать здесь? Какие действия стоит избегать? Здесь вам стоит проработать политику защиты некую. С вами всегда ваша божественная энергия. И она ведет вас к некой стабильности. Возможно, здесь вмешались третьи силы, и здесь могла присутствовать какая-то внутренняя магическая энергия. Это не обязательно прям порча, хочу вам сказать. Это, возможно, люди просто судачили о вас, говорили, зависть какая-то. Это все то, что приносило вам вашу жизнь, ваше подсознание, неприятные ощущения и деструктив. Некий такой деструктив. Вы здесь понимаете бренность бытия вашего,
И просто уходите в себя, вы отстраняетесь от всей той суеты, которая происходила по этому поводу. Здесь к вам идет стабильность, кстати, стабильность идет к вам. И некая такая, знаете, мизантропия, некий такой какой-то вот пессимизм того, вот, ну как вам сказать, вы настроились холодно к этому, ко всему происходящему, дабы избежать своего вот этого... вот вы, знаете, здесь вот как будто вы отказываетесь от борьбы. От борьбы отказываетесь, чтобы не растерять основной свой ресурс. Потому что здесь, да, был сильный деструктив. Вот это очень сильный деструктив с его стороны. Чем ваше сердечко успокоится? Чем здесь ваше сердечко успокоится? Успокоится он вашими внутренними. Вот вы не стали черствыми, вы здесь внутренне жизнеспособный человек, и вы готовы на определенные поступки, вы готовы здесь на определенные достижения, и здесь вы прям, цикличность ваша, вот это заканчивается с этим мужчиной, как долго у каждого проиграется по-разному, вот это, вот именно это было взаимодействие с этим мужчиной, ну или же семейные или околосемейные, опять же, отношения, да, и жизнь на до и после разделилась у вас, он остался в той прошлой жизни, да, а вы, смотрите, вы вот после этого разделения, смотрите, вы остались в этой жизни, и смотрите, как прекрасно ложатся карты. Вот этот мужчина ваш, да, вот он, изначально вот он. Дальше у вас по поводу этих отношений с ним произошла некая интуитивная развилка, когда вы закрылись от этих отношений, не знали, что дальше делать, да? Смотрите, и вы уже запланировали идти вперед, ну, в новые возможности. Но здесь просто вам страшно было выход, вот этот выход, он всегда страшный, выход из зоны комфорта. Но так как отношения тяжелые здесь отношения, долгие, непонятные, тягучие. Понимаете, здесь, возможно, не додавал человек как-то, ну, в финансовом эквиваленте. И все. И здесь отношения закончились. Все, что до было, он остался по ту сторону вот именно этой проблемы, а вы остались по эту. И, смотрите, вы были в холодных энергиях, вы были прямо в зависимости от него, да? Смотрите, дорогие, вот вы здесь любили его, потом вы ушли в тяжелое состояние осознания себя, как дальше жить, как будто бы свет в конце туннеля вам необходимо было увидеть. Здесь зависимость вот от этой вот внутренней вашей любви, от социума. Ну, вообще, может быть, возможно, у вас была мысль такая, что люди скажут. Далее вы от этих отношений отказываетесь. Вы прям как вот мечом рубанули, и вот, все, вы были такая, вы прям отсекали всем, кажется, головы. И сейчас вы уже в стабильности и в других энергиях. Вы уже вышли из этих отношений, возможно, да, у кого-то только это проигрывается, у кого-то это проиграется, ну, если вы узнали изначально себя. И далее ваша эта цикличность, она завершается. Завершается цикличность, смотрите, от предательства, от обмана завершается,
От того, что вы были вот тут в подвешенном состоянии, когда мысли не шли вам в голову, когда вы вообще не понимали, тупик, какой-то некий тупик был. Вначале вы обдумывали, возможно, здесь, да? А потом дальше пошел процесс вот восстановления вашего. И вот оно, окончание этого всего периода, и ждет вас новый прекрасный период. Чем ваше сердце успокоится? Давайте посмотрим на оракуле. Чем ваше сердечко успокоится? Чем же сердечко ваше успокоится? Так, прекрасно. Сила идет вам, дорогие мои. И причем все, что было, у вас уходит. Видите, вот смотрите, метла и меч это в принципе одно и то же. Это отсечение. Уходят всякие хитросплетения с его стороны, возможно, со стороны родственников. Здесь и идет вам некое просветление. И вот, знаете, вот это его двуличие и хитрость его, да, его вот эти вот все хитросплетения, вот со стороны, возможно, мужчины, со стороны, возможно, с его стороны, ну, родственников там и так далее. И причем здесь он способен перевоплощаться был, как дьявол здесь выпал, да, вот эта способность человека перевоплощаться, в нем как сущность жила некая, ну то есть человек двуличный, хитрый, ну абьюзер, я бы сказала так, да. И далее у вас начинается очищение вашей жизни, здесь радуга соединяет земное и духовное ваше. И далее, вот вы выходите в счастье, знаете. Ну, здесь это, вот, знаете, некий мир, другой мир. Вообще-то нам всю жизнь говорили, что черти это плохо. На самом деле, дорогие мои, черти это неплохо. Это так же, как у нас, у людей есть хорошие и плохие. Чертоги. То есть, смотрите, черти вышли из чертогов. И черт это неплохо. Здесь идет у вас, знаете, как будто бы он, вот этот человек, своровал у вас что-то. На самом деле, вот в данном случае, да, черт это неплохо, но в данном случае, вот идет мне, он у вас своровал счастье как будто. Вот человек из прошлого, вот это он, понимаете, вот этот человек из прошлого, вот от которого вы отказались, от которого ушли, уехали, возможно, он, и он у вас украл как будто бы счастье, но счастье вам идет, счастье, очищение. И наконец-то, да, наконец-то, вот эти все душевные муки, через которые вы прошли, все это идет через очистку. Кувшинка – это всегда чистота порывов, чистота в жизни. Здесь у вас и напористость проявляется, и желание добиться своего. Вы здесь добиваетесь своего. И пусть даже душевные муки у вас были, но вы через чистоту своей души добиваетесь своего. Ну и давайте напоследок совет вам. Да, вот вы пронесли свой тяжелый кармический крест. Некие вот эти отношения были как тяжелый груз в вашей жизни. И все, они завершились. Все, вы прошли. Это некая трансформация, через которую вы должны были пройти. И выходите вы в свою жизненную энергию. Здесь и символ благоразумия, и здоровья, и счастья, стабильности.
Дорогие мои, я очень рада, что так все. Я благодарю вас, как обычно. И кому нужны личные консультации, я приглашаю. Вся информация в шапке профиля. Пожалуйста, пишите. Буду рада. Обнимаю вас. Всем хорошего дня.